Вот это суперская. Да, ребят, это Ялта, 13 февраля. Это действительно похоже наконец-то на зиму. Пойду поснимаю. Я хотел вообще-то в Ливадию поехать, но, вы знаете, сегодня интересно даже на набережной. Вы знаете, как же все-таки быстро меняется погода в Ялте. Я вот буквально зашел утеплиться, потеплее одеться, вышел и уже вот солнце выглянуло. Я очень надеюсь, что это еще не конец этого урагана, этого шторма, этого ненастья, этой зимы, что в общем все еще будет. Потому что обещали 10 сантиметров снега. Ребят, ну вот смотрите, видите, машина явно давно стоит. Да, давно, потому что под ней как бы нету снега. Вот давайте померяем линейкой уровень осадков. Так, я надеюсь, хорошо видно. Вот это так. Опаньки, видите, 2 сантиметра. 7 видно, да? Это не слишком точный метод подсчета, да, потому что там ветром сдувает снег. И вообще это там должны быть специальные какие-то приборы. Но это не 10 сантиметров. Не 10. Вы знаете, пока туда-сюда вот уже распогодилось. Вот уже солнышко. Вот уже почти нет ветра, почти нет снега. В общем, короче, одно расстройство. Поэтому не пойду я на набережную, потому что на набережной там уже все давно растаяло. Я в Ливадии, да, на таксопарке. Лучше тут поснимаю, здесь есть хоть какие-то шансы живой снег показать. Так, обратите внимание на дороги, которые без снега. Вы только не подумайте, что их там чистят или, не дай бог, чем-то поливают. Нет, они просто тают сами по себе. И вы не подумайте, что это какие-то, знаете, такие термоядерные технологии, там, что асфальт подогревается где-то снизу. Не, на самом деле просто сам по себе тает и все. Так, вот лестница. Естественно, она ничем не посыпана, никем она тут не продолбана. Ну, в общем, она скользкая. Она, правда, скользкая. И вот, действительно... Поэтому одевайте обувь, которая не скользит. И даже если вы оденете обувь, которая не скользит, все равно аккуратней. Потому что, ну, гарантии нет. А шанс есть. Почему именно в Ливадию? Потому что, знаете, вот на такой высоте пальмы растут только здесь. И только здесь их можно посмотреть под снегом. Ну, относительно, конечно, но тем не менее. Вообще классный они себе указатель соорудили, ничего не скажу. Лесенка очень красивая. Я, правда, не знаю, это вообще древняя или какой-то новодел. Но, скорее всего, древняя. Перила, по крайней мере. Понятно, что гранит положили уже позже. Кстати, относительно недавно. В прошлый раз был, гранита вроде тут не было. Ступеньки, то есть, тут переделали. Тут по большому счету ничего интересного. Но людям нравятся круговые обзоры. Почему бы не показать? Пальмы, пальмы. Это здорово. Интересно, им не холодно? Вообще, в советские времена эти пальмы, знаете, так листья наверх поднимали и закутывали в какой-то мешок, чтобы теплее было. А сейчас не знаю. Ну, вроде не мерзнут. Зимы теплее стали. А может, просто лень пальмы туда вот закутывать. А может, это какие-то морозоустойчивые пальмы. Мало ли что может быть. Так, погодка начинает опять портиться, вернее улучшаться, с моей точки зрения. Иначе зачем я сюда приперся снимать просто вот эти пальмы? Нет, я приперся сюда снимать плохую погоду, вернее хорошую. Но все равно как-то вот не хватает, знаете, осадков. Надо, чтобы больше снега. И тогда это действительно будет красиво и приятно. Кстати, тут очень даже так гламурненько.
Вот этот мост, который выглядит просто как обычный мост, на самом деле какой-то очень древний. А если посмотреть, что в его основании, видите, такая арочка. Уж я не знаю, в каком там году его построили. Но, наверное, тогда примерно, когда построили и Ливадийский дворец. Ладно, пойдем к этому дворцу. Хотя, если честно, местные жители очень не любят ходить в Ливадийский дворец. Но примерно как москвичи не любят ездить на метро или ходить в мавзолей. Примерно то же самое. Ну, ладно, раз уж заморочились. А смотрите, тут прямо скользим. Классно. Наверное. Суперски. Ой, а вот тут уже солнышко постаралось вместо коммунальных служб. Тут уже не скользко. Знаменитый Ливадийский пятачок, даже можно сказать покруче. Главная площадь замечательного поселка Ливадия. Все это очень классно, круто выглядит. Я надеюсь, вы все видите. Но, в общем, вот именно так оно все и выглядит. Я ж ничего больше не говорю. Только показываю и говорю то, что вижу. Ворота, ведущие к Ливадийскому дворцу. Или преграждающие путь к Ливадийскому дворцу. Кстати, это что, вензель Романовых? Интересно, где тут буква «Р»? Ладно, я просто по-русски читать не умею. Извините, ребят, но просто я сегодня очень сильно настроен на саркастичный тон. Ну, не знаю, может там Меркурий в ретрограде или что-нибудь еще там произошло. Я не буду рассказывать. Давайте полюбуемся видами. Ну и, конечно, меня немножко послушаем. Потому что как ни крути, все-таки говорить что-то надо. Конечно, можно все это просто поснимать и под музычку запустить. Но как-то это вроде неправильно, я считаю. Или я ошибаюсь? А все-таки красиво здесь памятник сделали. Установили, как ни крути. Да, здесь был какой-то теннисный корт. А сейчас прямо аж душа радуется. Сейчас я посмотрю с той стороны. Свет неудачно падает. Так, а зато свет удачно сюда падает. Красиво, блин. Что тут говорить? Народ есть, ходит, гуляет. Вот те, кто не знают, вы не поверите, это лифт. Те, кто знают, они верят, они там ездили. Это лифт, который ведет на море, на пляж. Высота над уровнем моря здесь примерно 90 метров. Лифт спускается метров на 40, потом в скале прорублен туннель, потом там следующий лифт, и все повторяется. И, в общем, конечная остановка в нескольких десятках метрах от Ливадийского пляжа. Вообще прикольно прокатиться, вот если он будет работать, если кто будет вообще, и если кто здесь будет, прокатитесь, не пожалейте. Очень необычное ощущение. Не, ну памятник хорош, как ни крути. Давайте подойдем поближе. Я уж тут, конечно, снимал, но давно, наверное, позапрошлым летом. Знаменитая фраза: в России есть только два союзника, ее армия и флот. Правда, злые языки говорят, что он этого не говорил. Не знаю, честно скажу, говорил или нет, меня там не было, свечку не держал. Это называется: пошел снимать зиму, а снимаю, блин, Ливадийский дворец. Честно, я разочарован. На самом деле, местами иногда бывает холодно, местами иногда идет снег. Вот сейчас снега нет вообще. Совсем. Ладно, хоть обзоров понаделаю круговых. Не зря ж сюда вообще пришел. Эту музыку я не подмонтировал, и эта музыка не галлюцинация. Это на самом деле, это на самом деле со столбов эта музыка играет. Вот с таких столбов.
Я надеюсь, у этой музыки нет никакого правообладателя. По идее, за классическую не должны рубить монетизацию. Ну, посмотрим. Так, выходим к Ливадийскому дворцу. Честное слово, всех, кого сюда не водил, вот кого сюда не приводил, никто не говорил ах и ох, все говорили, ну как, ничего не говорили, но какое-то у них выражение лица, они типа уже домой хотят. Ну, честное слово, вот, ну как бы да, домик так неплохой, но чтобы прям сильно что-то внушало, вот мне, например, совершенно не внушает. Ну, чистенько, аккуратненько, лужайка подстрижена, пальмы растут. Почему-то без снега. Наверное, солнышко просто пригрело. Фонтанчик работает. Он правда работает летом. Вот в том дворце, что Навальный поснимал, там покруче. Интересно, как часто эти кусты надо подстригать, чтобы такую форму у них получилась, все время была такой аккуратненькой. Так, давайте сюда зайдем, какой-нибудь вид, что ли, будет. Понятно, что на крышу не пустят. Вообще, кто-нибудь был когда-нибудь на крыше Ливадийского дворца? Вот. Все-таки с крыши Кузьмича вид лучше, я более чем уверен, но отсюда как-то оригинальнее, что ли. Все это очень красиво, блин, но это не зима. Давайте чуть-чуть прогуляемся по этому парку. Я уж туда не пойду, за дворец. Я вообще хотел как бы Ливадию немножко поснимать. Ну и зиму поснимать. Но, в общем, получилось, что получилось. Тут уж ничего не поделаешь. Интересно, как они вечно зелеными умудряются оставаться? Это что, розы, что ли? Странно.
Так, смотрите, пошел снежок и светит солнце. Это, наверное, какой-то грибной снег. Вообще действительно красиво, но где еще такое увидишь? Снежинки как будто бы танцуют под эту музыку. Интереснейший документ. Духовное завещание наследнику престола царевичу Николаю Александровичу. Вот если в это вчитаться, то очень многие вещи актуальны буквально прямо сейчас. Вот, например, такой отрывок. «Твой дед с высоты престола провел много важных реформ, направленных на благо русского народа. В награду за все это он получил от русских революционеров бомбу и смерть. В тот трагический день встал передо мной вопрос, какой дорогой идти, той ли, на которую меня толкало так называемое передовое общество, зараженное либеральными идеями, или той, которую подсказывали мне мое собственное убеждение, мой высший священный долг государя и моя совесть. Я избрал свой путь. Либералы окрестили его реакционными». Слушайте, уже, не знаю, 150 лет прошло, больше даже. Как-то вот, что-то как-то вот оно вот все так, как ни крути. Падение исконно русской власти откроет бесконечную эру смут и кровавых междоусобиц. Я завещаю тебе любить все, что служит ко благу чести и достоинству России. Интересно, да? Должен заметить, что последний царь с этой ролью не справился. Кстати, предпоследний царь, вот памятник которому здесь стоит, умер как раз-таки здесь, в Ливадийском дворце. Так, на этом я покидаю Ливадийский дворец, пойду еще что-нибудь там поснимаю в городе. Не каждый, не то что день, а не каждый год бывает в Ялте. Что вы хотите сказать зрителям моего канала? Кс-кс-кс-кс-кс. Ну, скажите что-нибудь зрителям моего канала. Что такой пушистый? Так, на этот раз снежок хорошо зарядил. Надолго ли? В общем, в любом случае, после всего этого путешествия, потом еще раз пойду в том же месте, померяю уровень снега, уровень осадков. Но пока что 10 сантиметров, но никак. Так, ребят, ну пока я спускался в город, то по большому счету зима в Ялте опять закончилась. Но не знаю даже. Надо, наверное, находиться все время в городе и охотиться за этими порывами снега. Ладно, надеюсь, что зима продолжится. Надеюсь, что еще очень-очень сильно занесет снегом. К счастью, эта машина никуда не уехала. Но давайте вот, как вот я с утра, вернее не с утра, 2 часа назад или 3 часа. Ребят, снег то ли сдуло, то ли он растаял. Короче, я как-то неправильно его меряю. Было 2 сантиметра с утра. Но может сантиметр еще нападало, да? Если вот... Если это все правильно замерять в положенных местах. Ну, сантиметра максимум 3. Короче говоря, я недоволен. Снега должно быть больше. Намного больше. Ладно, это было 13 февраля. Подписываемся на канал. Ставим колокольчик, лайк. Ну, в общем, вы поняли. А с вами был Вадим Экстримов. До новых встреч.